Доброе утречко. Смотри, как вырос он. Хвостишко маленький еще какой. Посмотрел. Есть там кто? Нет. Привет, привет всем. Как у вас дела? Надеюсь, у всех все хорошо. Думаю, выйду на связь, пока еду. Спасибо огромное всем за лайки, за комментарии. Кто не подписался, подписывайтесь. У нас очень классное сообщество собралось здесь. И я в трафике. Sorry, у меня внимание отвлекается. И у нас очень здоровские, классные люди собрались. Короче, я сейчас позвонила в дилер. Я говорю, послушайте, это вообще, плохое слово не буду говорить, фигня полная. Я поменяла тормоза 3 недели назад, но они меня уже знают, мисс Энна. Я говорю, тормозам 3 недели, они у меня стали скрипеть сразу же. Подожди-ка, я отвечу на звонок. Так, ну что, ты будешь записываться, нет? Короче, говорю, позвонила, говорю, это вообще недопустимо. Я 3 недели назад поменяла новые тормоза, и они же стоят не $10. За 4 тормоза вышло у меня больше $5000. Я говорю, и мне стыдно ехать. Я вчера за Милашей поехала, представляете? На парковку только заехала, а не когда вот это вот такой этот звук. Все аж обернулись на меня. И, ну, не из-за этого, конечно, но это вообще просто, но это недопустимо вообще никак. Здесь даже ничего не надо говорить. Я говорю, когда такой звук машины издают, то наоборот идешь и меняешь тормоза. Ну, короче, и вчера они же мне пыль почистили. Я 2 секунды выехала только, опять то же самое. В общем, сейчас возвращаюсь и позвонила им. Я говорю, так дело не пойдет. Вообще не пойдет. Да, мы поняли. А что вы вчера не поняли, говорю, этого? Я у вас вчера в шопе была, я потратила время свое. В общем, Роберт говорит, мисс Энна, подождите, я сейчас поговорю с своим менеджером. Я говорю, поговорите. Потому что я уже настроилась, думаю, сейчас я напишу письмо официальное. Будем сейчас официально уже разбираться, потому что это, что мы в игрушки играем? Ну, короче, говорит, сейчас менеджер уже выходит из офиса. Он сказал, что возможно, на вашу машину нужен другой сет. Я говорю, абсолютно. Вы должны мне поставить нормальные тормоза, потому что это тормоза, или которые здесь не подходят, или они дефективные, дефект есть какой-то. Потому что, не должно так быть. Ну, короче, мы вам перезвоним завтра утром. Я говорю, конечно. В общем, я только выхожу на связь, 5 минут не прошло. Перезванивает, да, говорит, мисс Энна, эти тормоза к вашей машине не подходят. Я 3 недели я так езжу. Я говорю, то есть они меня выпасть могут вообще с колес, да? В любой момент получается. Не-не-не, вы можете продолжать ездить. Ну, в общем, сейчас они заказывают новые тормоза и pads. И, в общем, в пятницу будут переделывать. Это вообще капец просто. Я говорю, как дурочку меня. Нет, он может такой звук издавать. Я говорю, он может, наверное, конечно, когда новые совсем тормоза, какой-то звук может издавать. Но не такой же писк, что у тебя же в ушах как ультразвук. Я говорю, я записала видео, что это за звук. Я говорю, я вам приеду, покажу. О, да, говорит, это очень хорошо будет.
Ну, я записала этот видео, звук, для того, чтобы, если что, мне в суд пойти надо будет. Ну, я думаю, до сюда не дойдет, но уже и не дойдет. Ну, короче, вам эти тормоза не подходят на вашу машину. А нафига вы ставили их? Вы что, на коробке не читаете? Какие тормоза подходят, а какие нет? Вообще, блин. Ну, в общем, вот так. Про что говорю, что... Там я видела, девочка написала, что им на Шевролете поменяли. Тормоза тоже скрипят. Они просто не подходят. Я вчера, говорю, такое сделала ресерч, что только к одному я пришла... как сказать, она выводу, что это или брак, или там не подходят pads дефектные. Ну, короче, по итогу вообще, что эти тормоза даже ко мне на машину не подходят. Артисты, блин, артисты. Короче, вот так. Я уже думаю, может быть, грязь, может быть, влага какая-то. Но у меня сколько, слушайте, сколько я езжу, но никогда у меня вообще ни на одной машине ничего не скрипело. А здесь абсолютно новое поставить. Я говорю, столько денег выложить, и чтобы еще упрашивать ходить, посмотрите, что там скрипит. В общем, вот так. Такие дела. Еду и думаю, а где вообще гарантия, что мне в машину, во вторую заливают правильное масло? Я уже так думаю. Может, там вообще растительное заливают? Ну, вот так, да? Ну, когда, я говорю, ставили тормоза, коробку же надо было прочитать, там же на коробке написано, ты даже масло, когда меняешь, ты его подбираешь к определенной модели машины. И злюсь, короче, прямо злюсь. И делать из меня дуру, что, ну да, немножко могут скрипеть, но это не немножко, это совсем не немножко. Я, говорит, пыль протер. Откуда ты пыль протер? С капота, что ли? Завтра, не завтра, в пятницу все выскажу. Прям злюсь, еду, злюсь, думаю, блин, дурака из человека делать, кого-то вот, как будто бы это такая ракетная наука, что никто не сообразит вообще, что вы лажу поставили на машину. Да не бракованные. Я вообще думала, может, они чьи-нибудь взяли. Я решила уже, до того, как я им сделала звонок, думаю, пойду и скажу, покажите мне документы, потому что они должны были их заказать, да, все это официально. Покажите документы, там вот, чтобы этот паспорт был, номер, откуда вы заказывали эти тормоза. Потому что я уже думала, может, они с какой-то старой машины сняли и мне поставили. Но такого не бывает. Блин, мужик, езжай уже! Ой, блин, я уже опаздываю. И... Фу! Менеджер говорит, он же выходит из шопа, мы вам завтра позвоним. Да базара нет вообще, позвоните. Чего нет-то? Через 5 минут звонит, говорит, ну, он меня хорошо, они меня все хорошо знают, но этот вот, Роберт, он хороший, он очень хороший. Говорит, мисс Энна, мы вам неправильные тормоза поставили. Pads, надо pads поменять. А я уже знала про это. Я уже вчера загуглила все, я изучила. И это или дефект, или неправильно подобранный pads. Поэтому и скрипит. Я говорю, ну такой скрип, что ультразвук по ушам. Я вчера, говорю, за Милашей поехала, заезжаю на парковку, на меня все обернулись. Какой ультразвук. Паразиты. Я теперь, говорю, думаю, какое они мне масло заливают. Тоже под вопросом. Блин, за такие деньги. Это как, блин. Очень-очень большое разочарование.
Я была уверена, что они мне все 4 поменяли. И потом, как вот я уже рассказывала, как мы с Милашей с Флориды возвращались с этим знаком, что нужна замена тормозов. Как мне было страшно. Блин, как мне было за Милашу страшно. Нет, говорит, мы вам только задние поменяли. Думаю, ни хрена себе цены. Почти 3 штуки отдать за задние тормоза. Там 2 500, 2 700. Я не помню уже точную цифру. Ну, короче, дофига. И вот передние тормоза поменяла 3 недели назад. Поросята. Вот поросята, а. Еще главное, позвонил мне, оставил сообщение. Говорит, мисс Энна, я хочу убедиться, что вы довольны и все хорошо. Но он мне, в принципе, он мне всегда звонит. Он мне всегда звонит и спрашивает, все ли хорошо. В принципе. Но в тот момент, в тот раз, думаю, что-то подозрительно как-то это все. Никогда даже не думала так. А в тот момент подумала, думаю, что-то как-то оно очень шейди. Как-то оно не так. И оно, как давай скрипеть, думаю, ну может так надо, чтобы они как-то там установились. А оно скрипит еще больше и больше. А, кстати, вот и в самый первый день я потом поехала сразу за Милашей. И так как на пригорке немножко остановилась, и такой стук раздался в колесах. Тыч, как будто бы что-то куда-то сошло. И вот после этого началась вот эта музыка скрипа. У меня еще 6 минут осталось. Моя подружка идет. Короче, вот так. Очень неприятно вообще. Я, говорю, пыль протер, больше скрипеть не могут. Я только выехала. Опять то же самое. Ну, блин, думаю, ладно. Мне надо возвращаться. А у меня времени уже нету. Сейчас возвращаться. Ну, короче, я им позвонила сегодня. Что у меня такое ощущение, что там что-то вообще выпадет. Вон, видишь, что? Что у меня вообще выпадет из колес. Все, мои дорогие. Пошла я. Блин. Домой хочу. Я хочу спать. Хочу домой. В свою кроватку, на подушечку. К своим котикам. Сколько флагов много повесили. Не совсем уверена, что здесь происходит. Для чего они? Еду домой. Наконец-то закончился мой день. У нас полкласса говорят про ураган во Флориде. У многих наших студентов семьи живут в том штате, и некоторые не смогли выехать, потому что бензина уже нет. Блин, вообще. И после прошедший ураган был, который пару недель назад, еще же не убрали, не успели все убрать. И вот эта вся мебель, вот эти дебри, которые на улице оставлены, это сейчас летать будет. Ужас, ужас. Блин, мне так жалко людей. Очень жалко. Это реально бедствие. Огромное бедствие. Так, дай-ка я сюда поверну. О май гаш, я засыпаю на ходу уже, но засыпаю. Мне еще до полуночи надо одну работу дописать.
полуночи 3,5 часа. Остается только вздыхать. Остается только вздыхать. Господи. Такая хандра осенняя. На автопилоте все. Все прямо на автопилоте. Это же классика про осень. Унылая пора, очей очарования. Унылая пора, очей очарования. Все на автопилоте. Утром глаза открываешь, дубак. Ой, надо мне, кстати, подтвердить аппоинтмент. Я хотела записаться, чтобы вентиляцию прочистили. Пришли. Я даже не знала, что вентиляцию нужно чистить в доме. Вообще без понятия. А я смотрю, пыль прям вот летит, пылюга. И оказывается, посмотрела, оказывается, вот эти vents, их чистить надо. Мало того, что надо менять во всей системе фильтры, это мы делаем. А оказывается, сами трубы надо, и можно их прочистить. Потому что я их сама чищу пылесосом. У меня длинный такой шланг, длиннющий прям. Длиннющий. Я его туда засовываю и так вот кручу, насколько это возможно. Оказывается, службы есть такие, которые будут сами чистить, приедут. В общем, надо подтвердить, заняться этим, потому что мы чихаем с милашкой. Гоню домой. Ой, блин, я так не люблю быть на расписании. Мне настолько сложно быть под расписанными часами. Дисциплинироваться очень сложно. Я люблю быть в свободе. Сейчас мне еще 2 клиента написали, клиентки. Мне вообще их ставить некуда. Вообще совершенно. Я даже не знаю, что им сказать. Вообще совершенно. Я уже не говорю о том, что у меня сил никаких нету больше. Ну нет, на это я силы найду. У меня просто реально нету времени. Надо найти местечко для них. Не знаю, когда. Что уже? Почти половина октября прошло. Только что начался. Только что октябрь начался. Уже 9 число. 9 же, да, сегодня, по-моему? По-моему, 9. Так, надо мне здесь притормозить немножко. Здесь машина стоит, фотографирует за превышение скорости. Я поэтому и распсиховалась сегодня с тормозами, что у меня нет времени тащить туда опять. Сидеть, я же машину свою не оставляю там. Хотя я могу ее оставить, они мне дадут в аренду машину. Но я не люблю свою машину оставлять. Я люблю сидеть и смотреть, как чинят. Ну, короче, я говорю, разозлилась вообще. Вы знаете, вот когда люди... Видишь, сверкнула. Кого-то сфотографировали. Когда люди врут, да, вот сам вот этот факт о чем говорит, что это не важно кто, дилер по машине или просто человек тебе врет, да, это говорит о том, что человек уже, он считает себя выше тебя, он считает, что ты дурачок, он умнее тебя, он хитрее, да, то есть он себя уже ставит выше тебя и вранья, обманывая тебя, он уже тебя унижает. Я говорю,
Не поверю никогда, что они не знали, что они не поставили не те тормоза. Вот вчера. Ну ладно, там вот что-то вот в тот день, когда их ставили, да? Ладно, предположим, да? Ну на самом деле, может... Хотя там все сертифицированы, я же не в какой-то гараж пошла. Я пошла к официальному дилеру. Но когда я вчера приехала, никто меня не убедит в том, что они не знали, что поставлены были не те тормоза. Или левые, или на самом деле не на ту модель неправильные. Вот не поверю, не поверю. Сказать мне, что почистил пыль, когда такой звук, какая пыль? Пыли не бывает с таким звуком. Такой звук, что там, говорю, уже прямо сейчас срочно надо все менять, оно отвалится все. Очень я разочарована. Ну ладно уже, Бог с ними, Господи. Просто это очень неприятный факт. Но это мелочи жизни. По сравнению с тем, что происходит вообще во всем мире, это фигня. Главное затормозить. Смочь затормозить. А что-то можно же вот так сесть поудобнее. Классно, вы устроились вдвоем вообще. Вообще супер. Супер. Тебе планету животных включать? Короче, муж мой собрал полку. Как, что вы думаете, нравится? Но это лучше, чем на стенку его вешать. И не высоко, и отлично, отлично. Мне так подсветка это нравится. Завтра с утра приберусь, зеркало это отодвину и белый ковер постелю. Красиво будет. Теперь надо кофейный столик купить. Как одна девочка написала, точно, теперь из этого телевизора все будет строиться. Вся комната будет исходить от этого телека. Ну, классная полка, кстати. Смотри, блестящая. Так, здесь что? Я даже ее не открывала, кстати, еще. Вот так открывается. Положить что-нибудь можно. У нас как раз нету недостаточно клозетов. Хорошо, слушай. Не побита, да? Я даже не рассмотрела, я только из комнаты вышла. Не рассмотрела ее даже еще. Слушай, хорошая полка. Блестящая. Угу. Хорошо, хорошо. Хорошо. Мне вот подсветка очень нравится.